Пользуюсь случаем, таким трипом в автобусе, снимаю потихоньку Австралию, как живут простые австралийцы, зеленую дорожку, ну я имею в виду все-таки пятый зеленый континент. Еду я в Перс, вот видим мы цену на бензин, руб 54, неэтилированный руб 55, ну я имею в виду австралийских долларов, ихних рублей, конечно, ихних. Вот универмаг, их знаменитый, сеть Колес. И как я говорил, я еду в Перс из парка Hersley's Crocodile Adventure. Прекрасно провел время, уже говорил, еще раз скажу. Ну а что не снять дорожку? Как ездят в Австралии? Ну, естественно, по левой стороне. Какая природа, вот такие деревья. Я не понимаю, что он зеленый континент. У нас, по-моему, деревьев этих не меньше, и в других странах. Ну, как-то вот зеленым назвали, вот он и есть зеленый. Бензин, как я уже показывал, вот опять стоит так же, как во всем мире. Ну, в Америке, конечно, дешевле, чем во всем мире. Где-то, может, еще дешевле в Эмиратах. Не буду говорить, не помню, сколько в Эмиратах. В Штатах знаю, в Штатах машину беру часто, не возьму. 2,50, 2,60, там, где я нахожусь, в Флориде. А чем ближе к Майами, дешевле, Папанагич. Ну, вот как-то я побывал в парке в этом и карточкой пытался рассчитаться. А дядька ее неправильно всунул, надо было просто тапнуть ее по фулскрину, всунул чипом, естественно, прошел отказ моего банка. Ну ничего, он меня провел без билета, вернее, он как компания платит за меня, потом я, говорит, потом рассчитайся, когда возвращаться будешь. Ну, как бы так, 70, хотел он, честно говоря, не понять. Мне пришло сообщение, что отказная операция на $75, а на самом деле 73,10 надо было заплатить. Почему больше? Может быть, процент за карту какой-то. По итогу я рассчитался только что кешем. Нормальное доверие, никуда я не убегу. Ну, а куда ты убежишь? До Керса 40 километров. На такси денег не хватит. Да и глупо этим заниматься. Я к чему веду? Потому что нормально, доверительно люди провели меня без билета. Едет со мной сейчас другой водитель. Ну, вот сейчас по рации я слышал, его спросили, назвали мою фамилию. Как там, говорит, бродяга, бабло отдал. А этот говорит, да, я с него кеш снял. Ну, а там прям perfect, excellent. В общем, с ума сойти. Кеш любят, как и во всем мире. Ну, а мы двигаемся на юг, Кернс.